печки хорошая. Не хотел бы я отсюда упасть. Нежелательное. Ну, наверху побывать интересно. Ну да, я был, лазил. Где-то вот на какую-то с этих вот. Специально останавливались, когда сплавлялись, чтобы залезть. Душу охватывает леденящий восторг. Дима, что? Вот сюда. Или куда? Прям право-право, по-моему. Право. Право, ты влево ушел. Добрались до Тынды. Нашли ямку тут под скалой. И будем табориться. Место приготовили. Вот. Дно утепленное под палатку постелили. Сейчас палатку будем ставить. Здесь кто-то рыбачил уже. Перетяги ставили. И хорошо порыбать. Ага. Вон сколько напилили льда. А ты пилот или? Что? Ну, конечно, пилой пилили. Пила по льду такая, как вот, как типа ножовки. Да, может и этой, может хусварной. Не. Вот, пилили. Сети стояли, притягивали. Вот это слабо. Вон до того. Видишь? Так, ну, эту палаточку я с легкостью один устанавливаю. Так, и готовим палаточку к ночевке. Так выглядит внутри утепленное дно, уже застеленное. Кое-где надо поправить. С той стороны у нас фиксируется утепленное дно каркасом. Сейчас я вам покажу. Здесь вот есть люверсы, и в них вставляется каркас. Всегда дно получается натянуто. И здесь я оставил место под печку. То есть под дном я снег не убирал, оно вроде так мягче. И как практика показывает, под дном снег таять не будет. А под печку я снег выбрал. Сейчас мы здесь придумаем защиту, чтобы от печки как можно меньше таяло, чтобы у нас лужа не образовывалась. Печка установлена. И обратите внимание, под печкой я положил вот палки сырые. Для чего? Значит, на эти палки ляжет термоткань сначала, а сверху лягут защитные экраны от печки. Это снизит у нас таяние снега, значительно снизит. Ну, вот, в общем, и термоткань. В такой упаковке идет вместе с палаткой. Вот, термоткань положили под печку. Сейчас у нас термоткань со льдом в 4 точках только соприкасается, где ножки. Поэтому, если даже примерзнет, всегда можно будет ее потихонечку отколотить. Но, скорее всего, не примерзнет. Завтра утром посмотрим. И сверху сейчас положим еще защитные экраны, как дополнительную защиту. Стенки у печки прозрачные. Нам у огня вечером, ночью приятно посидеть. Поэтому экраны легли под печку и предохраняют от таяния льда и снега. На ночь мы будем, конечно, закупоривать все. Входы, выходы. У нас есть вентиляция для печки. Она сейчас открыта. На ночь мы ее прикроем, оставим чуть-чуть щелку, потому что печка будет работать в режиме тления. Никаких задвижек на трубе нету. Мы можем плотно закрыть дверку и поддувало.
Но печка все равно, вот по всем законам физики, она будет стремиться протянуть через дверцу в трубу. Дым, угар, копоть, все будет стремиться протянуть в трубу. В палатке не будет никакого ни дыма, ни запаха дыма, ни угара. Ну, мы 5 лет пользуемся такими печками. Палаткой такой. Это вторая модель уже у нас. А печек у меня уже 3 штуки. Малая экономка, большая. И вот печка камин. Малая у нас специально для лета. Большую экономку мы используем под баню. А эту для тепла и для души. Сверху лежит у нас датчик задымленности, на всякий случай. И подготовка печки у нас к ночевке завершена. Сейчас будем уже другое снаряжение тут располагать. В принципе, я подготовился уже. А Женя еще не готовился, еще себе только место не делал. Но обстановка у нас вот к ночевке подготовлена вот примерно так, как сейчас есть. Вот у нас печка, мы не занесли еще дров, занесем дрова. Открытая вентиляция вот здесь вот, это обеспечивает приток воздуха к печке. Я вам сейчас о физике вообще этого процесса расскажу. Верхняя вентиляция открыта у нас, потому что здесь иначе нельзя, просто жарище. На улице где-то, наверное, может около минус 20, может минус 17, может минус 15. Термометр мы чуть забыли с собой взять. Вот теперь о физике самих процессов. Из трубы там идет дым. Он из ничего никак не может взяться. Для того, чтобы он пошел, печке нужно какое-то количество воздуха через себя протянуть. Этот воздух нагреется, да, окислится, там древесина и СО2 пойдет, и СО, и СО2 пойдет в трубу. Чем больше у нас дыма, тем больше печка затягивает воздуха здесь. Пока печка затягивает воздух, мы здесь не угорим ни в коем случае. Потому что постоянная протяжка воздуха идет. Мы с Женей ночевали вот в такой же палатке. Вот у нас старенькая палатка такая есть. Это у нас вторая палатка. Точно такая же, потому что классно. Мы ночевали 5 лет. Зимой и летом бывали дни, бывала такая погода, что мы закупоривались вообще полностью. Все. Вот тут у нас все закрыто. Тут закрыто, тут закрыто. И даже вот здесь полностью было закрыто. Мы ни разу не угорели, ни разу не было никакого подозрения на то, что мы чем-то тут надышались. Почему? Потому что на трубе нет никаких задвижек, заслонов. Труба постоянно тянет из печки. Да, то есть горячий воздух, он всегда вверх, хочет туда по трубе, тяга появляется, хочет он уйти. У нас ограничитель только дверца печки и поддувало. Мы их закрыли, но печка-то не понимает, что тут закрыто. У нее есть куда тянуть, она пытается через трубу все вытянуть, а здесь закрыто. И она через те вот пазы, через те щели, она то минимальное количество кислорода пытается протянуть, чтобы в трубу его выдать. Тот кислород, который зашел сюда, тот окислил, ну, в процессе горения, древесину и пошел наверх. Поэтому печка безопасна, потому что здесь нет никаких заслонок. Если мы здесь поставим заслонок, конечно, у нас здесь накопился угар, например, пошел бы через поддувало сюда внутрь, мы угорели, все, здравствуйте. Здесь все уходит наружу, вообще все. Я никогда не использовал в палатке никаких газовых обогревателей. Вот я видел, в магазине продаются, там всегда настороженно смотрел. Не знаю, может это, Женя, может интуиция или что, мне всегда вот не тянет к ним. Вроде говорят, ну понимаешь, тут это как, должен стоять газовый анализатор, он должен стоять в палатке, в помещении. Иначе ну, это, конечно, а без него это опасно, конечно. Я боюсь вот этих вот газовых штук всех. У вас в геологии много народу угорело в палатках? Ни одного. Ни одного, да? Простые палатки были, без каких там вентиляций, без ничего. То есть за 30 лет, да? Да. Ни одного человека не угорело в палатке. За 38. За 38 лет, да? Да. Ни одного, что такого вообще случая не было. Мы с тобой тоже, простые никаких, печки да?
Вот потому что простая печка. Не надо вот этот вот открытый огонь, да, вот, который окисляет. У нас внутри печки все это происходит. Все вытягивается в трубу. Говорю, мы здесь все задраили, а печка все равно она будет хотеть, чтобы засосать воздух отсюда и выплюнуть в трубу. Если у нас бы совсем была палатка герметичная, то она бы, наверное, вот так вот съежилась бы, да, когда с нее начала печка высасывать воздух. Но она, как мы ее не закрываем, она герметичная не будет. То, что выходит в трубу, замещается здесь свежим воздухом. Пускай даже маленько идет дым с трубы, но сюда заходит такое же количество свежего воздуха. Природа не терпит пустоты. Поэтому мы едем с печкой. Никаких у нас нету газовых баллонов тут, ничего. Печка все. Захотели потише. Закрыли, поддувало. Она у нас затихла. Надо нам тут попариться. Может, попаримся, кстати. Шутка. Февраль вообще. Ну а так-то можно. Закрыли, все, регулируем температуру как хотим. У нас куча здесь окон, куча вентиляции. У нас вот для того, чтобы к печке был приток воздуха, чтобы она напрямую затягивала вот так вот в себя воздух. И холодный воздух, да, вот теплый опустится вот до этой вот границы. Холодный будет внизу, а теплый будет вверху. То есть вентиляция на то, что мы замерзнем, здесь никак не влияет. Вот это вот окошечко. Поэтому я считаю, что всегда нужно брать просто печку с собой, а не заниматься. Вот. Будет все нормально. Как-то так. И при подготовке к ночевке стараемся, чтобы открытого снега не было. Потому что открытый снег, если в палатке будет сильно тепло, обязательно будет таять. Если мы хотя бы дровами его прикрыли, то он так и останется замерзшим. В палатке горища. Вентиляция открыта. Можно сушиться. Здесь мы, как Сережа говорил, продернули веревочку. И здесь еще есть ряд карабинчиков. Вот они идут по палатке вот так вот. Можно тоже продеть веревку круговую. Вообще все вещи можно запросто высушить. И нагрузка будет равномерно распределяться на весь каркас палатки. Так вот по кругу. Но это проденем мы. Греется перловая кашка самодельная. Сейчас будем пробу снимать. Чайник закипит. Женя там пытается кариузей наловить. Хотели мы выше по реке подняться. Ну там налить через всю реку. Уже не рискнули. Может, техника была покруче какая-то, то поднялись бы, конечно. А так, думаю, в наледь вкиснешь, все. Буран не по каждой наледи идет. Сейчас мы будем готовить шурпу из сахатина. Ну, сахатинку, конечно, надо с косточкой. Масалышка. Подольше варить. То есть на шурпу с косточкой, да, берем? Естественно, с косточкой. Самый навар это от косточек. Вот. Замумачить. Там воды нет под печкой, ничего, нормально? Ну, нормально. Все хорошо. Ну вот. Немножко о наших наблюдениях. Когда мы первый раз печку эту показали, нам говорили, что эти стекла закоптятся и не будет ничего видно. Вот. Ну, мы наблюдаем, вот на такую рыбалку уже поехали. Да, в самом деле бывает, что они покрываются копотью, а потом, когда дрова разгораются, эта копоть сгорает,
и становится вот примерно вот так. Если мы больше разожгем, сухих дров бросим, копоть сгорит полностью. Вообще даже днем приятно, а ночью будет вообще зачетно. Ночью вообще приятно. И классно. Такой вид классный вообще. Языки пламени гуляют по печке. Вот Евгений Владимирович у нас полеживает. FM mode. В своем геологическом спальнике на своей волне. Доброе утро, надо говорить. Доброе утро, Евгений Владимирович. Как вам спалось, почевалось? Мне нормально спалось, что? Я смотрю, даже в спальник не залазил. Что, потечь что ли? Я тоже не залазил. Я видел. Вот так вот. Кофеечек по утру, оказывается, мы пьем. Да. Шурпа. Шурпа. Будем употреблять. Утро туманное, утро седое. Ночью снежок пошел. Потом ветер поднялся. Нам надо скорее убегать, пока по Уркану дорогу не перемело. Скалы красивые. Семь утра. Здесь стояла палатка с утепленным дном. Подтаяла у нас только вот под печкой, где была. И у печки только под ножками подтаяла. Вот, а где дно утепленное было, там снег мы утоптали, но он нормально, нигде не потек. Дно собрали, в сумку положили, сухое. Тоже перетяга была, тоже перетяга. А тут сеток по речке много стояло. Вот сетка стояла, перетяга. Уркану пошли. Уркану, ага, такие сопочки. Вот оползень был. Буревик перекрыло тоже вот так вот. Оползень сошел. Красивая гряда. Отстой богатый. Обалденный. Вон так, глянь, скала, как человек стоит, да? Ага. Голова, туловище.